желаю тебе оставаться таким же умным и добрым, веселым и великодушным. Я уверена, что ты всего достигнешь и добьешься в карьере, поэтому остается тебе пожелать огромнейшей удачи, большого терпения и оставайся самим собой, потому что я люблю тебя таким. Ты тот мальчик, тот мужчина, которого я полюбила даже не с первого взгляда, а с первого твоего, наверное, шевеления во мне. Спасибо небу, спасибо Богу, спасибо той звездочке, с которой ты сошел. У меня не хватит этого репортажа, чтобы высказать тебе все то, что я тебе желаю. Я тебе желаю большой-большой любви, крепкого здоровья. Пусть тебя окружают только преданные, верные, надежные, гармоничные люди. Максик, ты... Я не устану говорить, что ты долгожданный у нас ребенок. Мы возлагаем на тебя большие надежды, и ты их оправдываешь, слава Богу. Дай Бог тебе помощи в том, чтобы все твои начинания, все твои помыслы, они действительно заканчивались удачными свершениями. И вот здесь, на этой площади, где мы находимся, в этом саду, есть 12-й стул. Да, символично циферки 1, 2, так они играют и у тебя в дне рождения, ну, в твоем уже возрасте, что пусть этот год у тебя будет чем-то удачным, чтобы ты нашел свой какой-то там сокровенный клад, то, о чем ты мечтаешь, о чем ты жаждешь, чтобы это все обязательно сбылось. Счастья тебе, любви и помни, что мы всегда рядом. Вот уже с твоего дня рождения, как говорится, на слободке отмечали. 21 год прошли. Прошел год, и, как говорится, странно, но это как будто было вчера. Дай Бог, чтобы у нас был мир, чтобы мы все жили прекрасно, чтобы твой день рождения был еще много-много лет, чтобы твоя жизнь была цветущей, радостной, чтобы у тебя все всегда складывалось в жизни, чтобы ты всегда имел любовь, счастье, уважение. И, естественно, чтобы никогда не забывал своих родных, которые тебя любят, которые всегда помогают и могут подойти к тебе в любой момент на помощь. Ты знаешь, что бабушка тебя очень-очень любит. И буду любить всегда, сколько буду жить. И думаю, что наша любовь сохранит тебя от всякого зла, которое сейчас делается в мире. Желаю тебе крепкого здоровья, большого счастья, мира, любви и всего самого-самого хорошего. Желаю, чтобы ты всегда оставался таким же добрым, любимым, заботливым братом. И я хочу, чтобы у тебя все в жизни получалось так, как ты этого хочешь. И просто знаешь, что я всегда тебя поддержу. Я как юный крестный моего старого крестника хочу пожелать счастья, здоровья, любви. Красиво получилось, да? Я тебе желаю, чтобы ты, зараза, был на самом деле по-настоящему счастливым человеком. Чтобы ты нарожал детей, с этим помогу. И чтобы ты каждый божий день действительно получал кайф от этой жизни. Не через день, не раз в неделю, не раз в месяц, не только в отпуск. Каждый божий день. Будь счастлив. Хотим сказать, что мы тебя очень-очень любим. Хотим сказать, что мы с тобой гордимся, ценим. И у тебя есть все, что должно быть у золотой молодежи нынешнего времени, да? И отличные корни, воспитание, чувство юмора, образование. Ты вообще большой молодец. Я уверена, что Кирочка у тебя будет многому учиться в этой жизни. Вот. И наше тебе пожелание, ставь себе дальше планки, наслаждайся жизнью, люби, твори, чтобы у тебя всегда было ощущение, что жизнь создана для тебя, что ты действительно являешься частью золотой молодежи, за которое будущее и в этой стране. И мы хотим, чтобы у тебя все-все-все складывалось, что ты был здоров, кайфа, драйва от жизни.
много-много-много счастья. От нас, дяди Максима, самые сладкие поцелуйчики. 21-летием, совершеннолетием. Хочу, чтобы ты был всегда здоров, счастлив, чтобы твоя девушка тебя радовала, и ты ее радовал, и чтобы у вас в дальнейшем сложилось все, как ты хочешь, чтобы у тебя в карьере всегда все получалось, чтобы ты прогрессировал, чтобы рос, добивался тех целей, даже которых ты и не подозревал, что ты можешь раскрыться. И хотелось бы, в общем, еще пожелать тебе большущего, огромнейшего целеустремления. И я надеюсь, тебе это все поможет и сбудется. И с днем варенья еще раз. Максим! Я тебя поздравляю с днем рождения. Желаю тебе больших каких-то очень веселых эмоций, чтобы ты побольше отдыхал, поменьше работал, чтобы мы чаще все вместе встречались, чтобы у тебя была веселая, яркая, незабываемая жизнь, полная позитивных впечатлений, чтобы тебя окружали только очень хорошие люди, такие как я. В общем, я тебя поздравляю с днем рождения, я очень тебя люблю. Ура! Привет, Максим! Я поздравляю тебя с твоим 21-летием. Потрясающий возраст, ничего особо не меняется, сам знаю. Я тебе желаю как добиться всего в этой жизни. Вот. И может, и в музыкальной карьере, или в карьере, где ты сейчас работаешь, небывалых высот. Чтобы ты создал семью, которой мог всегда гордиться. И не забывал про друзей, про меня в частности. Я всегда тебе помогу, и если надо будет, с рейса прилечу и все буду делать. Да, Максим, ¿has hecho la tarea de casa? No. Pues vale, vale. Ahora tú tienes tu día de cumpleaños, ¿no? Yo te deseo muchos éxitos en tu trabajo. Yo te deseo amor ya tienes. ¿Qué más? Estoy nerviosa y no sé qué decirte. Vale. te deseo lo que quieres. Te deseo lo bonito que quieres. Y que tu vida sea, no sé, perfecta como siempre. Счастья, любви, побольше позитивных эмоций. Оставайся таким же веселым и лучезарным. И напиши мне конспект по химии. Хочу пожелать тебе всего самого наилучшего, чтобы все твои мечты сбывались, чтобы ты всегда мог правильно загадывать свои мечты. Любви большой, счастья, удачи, всего самого-самого наилучшего, что может вообще происходить в жизни с человеком. Я знаю, что в этот день все желают, в принципе, почти одного и того же. Но это самые главные вещи. И хочу пожелать тебе, чтобы все они с тобой произошли. Желаю тебе всегда идти и двигаться только вперед. Желаю, чтобы ты всегда добивался своих целей, чтобы все твои мечты и планы сбывались. Цени то, что у тебя есть, помни, что у тебя будет, и знай, что все еще только впереди. Максик, это Джерик. Ты меня часто ругаешь, но я все равно тебя люблю и поздравляю тебя с днем рождения. Мам. Ой. Еще раз. Желаю оставаться таким же умным и добрым. Веселым. Ты что, Йон? А я? Hagas tú la tarea de casa, tú buscaré. No.
поставлю в сад, и давай, я тебя жду, и будем... Все, давай, Максим, дальше. Хочу, чтобы у тебя было крепкое здоровье, чтобы оно хватило на все гулянки и на... И на... Все, выпался. Хорошо. Все. Сколько ему лет? 21? Что, Галя, я еще не придумала, что говорить. Я обычно люблю запить после того, как что-то сказала. Что хоть не подъедет? Давай, ну пока он готов. Он не готов.